Пардон. Будьте добры, дорогой, дайте мне, пожалуйста, соломенную шляпку. Головные уборы в другом отделе. На той неделе. В другом отделе. Ее одели? Ах, нет, вы меня не расслышали. Мне нужна музыка к водевилю ля Биша «Соломенная шляпка». Да-да. Ее дописал Николай Петрович Шереметьев. Да. Должен сказать, что я сам из этого водевиля. Позвольте представиться, дядюшка Визине. Очень приятно. Пожалуйста. Слушая эту музыку, я всегда вспоминаю тот сумасшедший день, когда моя очаровательная племянница Элиза выходила замуж за Фадинара. Вся наша свадьба разместилась в 8 старинных фиакрах. В тот день мы пережили целый ряд необычайных происшествий. Да-да. Должен вам сказать, что сначала пропала соломенная шляпка. Потом пропал жених. Потом мы сами все чуть не пропали. Фадинара мы нашли у модистки Клары. А когда мы попали в дом господину Бобтарчу, я так устал, что меня потянуло ко сну. Должен вам признаться, что я не могу засыпать без колыбельной. Да, в детстве мне ее пела мама. Теперь же я пою себе сам. В доме всюду темнота, спят на крыше 3 кота. Толстый кот и кот худой, с ними котик молодой. Гуси, утки, журавли в колыбельке спать легли. Зайчик спит и куры спят. Время дрыхнуть для ребят. Мышка спит в своей норе, спят щенята во дворе, спит корова, спит свинья, лягу баиньки и я. Bye.